посмотрите, какого гиганта мы привязали, чтобы он не убежал. Здесь привязали, смотрите. И здесь привязали к стапелю. Вот, чтобы не убежал. Потому что это злая собака, большая собака. Она, блин, может вырвать и убежать. На самом деле здесь мы ремонтировали раму. Видите, уже установили кузов, установили двигатель. Сейчас ребята что-то делают, подтягивают, наверное, там где-то по геометрии что-то неправильное. Они подтянут. Красавчики.